аминь. Будь помощница и тишина, Богородица Преснодева, рабу Твоему, и не оставь меня, лишена будет Твоего владычества. Бога человеком невозможно видеть, на Него же не смеючи ни адрести взирать, но Боже всечисто явись человеком слово плащену, Его же величающий с небес на Него и тебя облажаю. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Меня к вам привела и ангели, архангели, и вся небесная сила, у престола Божия стоящие. Молитесь о Творцу своему, да избави душу мою от муки вечной. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне плачуся к вам, святи патриархи, цари, пророцы, апостоли, святители, и все избранные Христовы, помозите мне на суде, да спаси душу мою от силы вражия. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне к вам воздержуйся, святые мученицы, пустынницы, девственницы, праведницы и все святые, молящиеся ко Господу за весь мир, да помилуй меня в час смерти моей я. Пресвятая